Итак, всех приветствую. Сегодня будем менять тормозные колодки на велосипеде. Приобрел я их на Алиэкспрессе. Такого вот вида. Продавец предоставляет несколько вариантов на разные суппорта. Но у меня такие вот круглые. В комплекте идет 8 штук, то есть 2 колеса у вас еще будут про запас. То есть на 2 колеса тормозов. Собственно, меняю их по причине того, что они у меня очень скрипели. Вот, кстати, как они у меня работают. Тормозят они неплохо, но скрип очень сильный. В общем, сейчас меняем и проверяем на торможение. Итак, колодки заменил, как задний, так и передний. Ну и сейчас проверяем. Передние тормоза. Все, скрип пропал. Так, теперь задние тормоза. Отлично. Собственно, скрип пропал. В принципе, тормозят они, как и старые, но зато не скрипят. Собственно, на этом все. Ссылка на колодки будет в описании. Всем пока.